Своих любимых Страшкевич Рамуальда Иосифовича и Страшкевич Валентину Иосифовну с рубиновой свадьбой с любовью поздравляет дочь, зять и внучка Беаточка. Сегодня очень радостная дата. С дня свадьбы пробежало 40 лет. Не верится, так долго вы женаты. Какой прекрасный вы пример для всех. Да, времени прошло уже немало, только в глазах нет грусти и следа. Ведь жизнь детей и внуков вам послала. Мы будем вам опорой навсегда. Мы поздравляем с важным юбилеем, наполним все бокалы до краев. Мы с вами стали чуточку мудрее. Так милые вы наши, дай вам Бог. Спасибо вам за ласку и любовь. Спасибо вам за помощь и терпенье. Я повторю вам это вновь и вновь. Я повторю, я ваше ведь творенье. Мои родители, мои родители, я благодарна вам за все, поймите вы. Мои родители, мои родители, а если делаю не так, меня простите вы. Спасибо вам за нежность и тепло. Я вас люблю, и я за вас в ответе, чтоб в вашей жизни было лишь светло. Дороже вас нет никого на свете. Мои родители, я благодарна вам. Поймите вы, мои родители, мои родители, а если делаю не так, меня. Не так.